Здравствуйте! Сегодня хотел бы рассказать вам немного о ноже швейцарской фирмы Victorinox и некоторые модернизации, которые я провел с этим ножом. Это модель Victorinox Spartan, маленький ножик, многофункциональный. Значит, длина его 9 сантиметров, весит он около 60 грамм. О нем очень много обзоров есть хороших на YouTube, очень много информации. Я не буду подробно повторяться, просто расскажу, какие здесь есть инструменты и о том, какие изменения я внес в нож. Значит, в ноже имеется большой клинок. Длина этого клинка 6,8 сантиметров и длина режущей кромки 6 сантиметров. Маленький клинок, очень удобная вещь для открывания упаковок. На обоих клинках спуски от обуха, на этом клинке длина режущей кромки 3,5 сантиметра. Очень резучая геометрия, в целом очень функциональные вещи. Кроме того, здесь есть открывалка для консервных банок и плоская отвертка маленькая. Открывалка для бутылок и большая плоская отвертка. На обратной стороне есть штопор. Очень хороший функциональный штопор, гораздо лучше любых китайских. Этот нож является фактически моим EDC ножом, я им постоянно пользуюсь, поэтому все приборы здесь, все инструменты испытаны мною лично. Кроме того, здесь есть шило. И кольцо, с помощью которого можно вешать этот нож как брелок для ключей, или можно сюда какой-то темляк привязать. Кроме того, на этом ноже, так же как и на большинстве, скажем так, ножей фирмы Victorinox, присутствует еще два инструмента, один из которых я считаю очень полезным, второй, на мой взгляд, абсолютно бесполезен. Первый инструмент — это пинцет. Очень полезная вещь для извлечения занос и других мелких каких-то работ. Кроме того, здесь в этом ноже еще раньше присутствовал такой загадочный инструмент, который называется зубочистка. Это пластиковая зубочистка. Большинство пользователей таких ножей не используют никогда этот инструмент и считают его, в общем-то, бесполезным, ненужным. Некоторые чистят им нож. Я его выкинул в связи с тем, что также считаю его абсолютно бесполезным. Но остался, скажем так, некий контейнер, в котором он был, такая ниша, сделанная внутри накладки ножа. Соответственно, эта ниша имеет длину 5 сантиметров ровно. Я стал думать, какой бы инструмент полезный в повседневной жизни можно было туда поместить, для того, чтобы использовать ее максимально эффективно. И пришел к выводу, что этим инструментом является игла. Обыкновенная иголка. Значит, я намотал на иглу нитку. Длина нитки, в данном случае простая белая нитка, длина нитки 30 сантиметров. Если намотать больше, то она может просто не влезть в этот контейнер, то есть это очень узкое пространство. То есть 30 сантиметров. Для того, чтобы эта игла не выпала из ножа, я использовал обыкновенный лейкопластырь. Прилепил его со стороны игольного ушка, или ушка, правильно, наверное. И засунул в этот контейнер, максимально плотно туда прижав. Все. Таким образом, игла находится в ноже, и как его не тряси, как его не кидай, что с ним не делай, она никогда оттуда уже не выпадет. Она лежит там исключительно плотно и очень хорошо.
И вы всегда имеете с собой в наличии внутри ножа еще и иголку с ниткой, способную зашить в принципе любую дырку на вашей одежде, пришить любую пуговицу. Возникает простой вопрос: как извлечь оттуда иглу, которая так плотно там лежит? Я делаю это следующим образом: достаю пинцет и просто поддеваю иглу этим пинцетом. Она очень легко достается, как видите. Вот такая минимальная модернизация, позволяющая более эффективно использовать этот и без того очень хороший нож. Спасибо за внимание. До свидания.